если во Вселенной и есть какие-то незыблемые вещи, то во Вселенной французского языка, именно ее грамматической части, наверняка такой незыблемой вещью можно будет назвать артикль «bonjour, mes amis». Сегодня мы продолжаем говорить об этой фундаментальной части французского языка, которая сложно поддается нашему объяснению, которая называется артикли. Перед тем, как мы сегодня сделаем с вами одно практическое упражнение, я хотел бы посвятить вас в это таинство, связанное с артиклями. Не то чтобы это недоступное, такое некое непостижимое, скорее речь идет о том, что оно всегда имеет много вариантов. Именно поэтому достаточно сложно в большинстве случаев нам сказать, что это должно быть так, а не иначе. Именно это вызывает массу сложностей, потому что мы привыкли опираться на правильное и неправильное, на то, что действительно так и не может быть иначе. Но на самом деле артикль всегда, почти всегда, точнее, можно употребить, и, соответственно, просто будет иное значение. И француз воспримет своим ухом это, интерпретирует сообразно тому, что он услышал. Артикли определенные, неопределенные, единственные множественного числа, частичные артикли, партитивные они же, контрактирующие артикли, то есть артикли, которые соединяются с предлогом, или еще какие-то варианты артиклев. Мы в любом случае будем рассматривать сегодня только два. Определенные и неопределенные, для того, чтобы все было по порядку. Cours pratique de la grammaire française. Практический курс грамматики французского языка, наверное, в дополнение к тому учебнику Поповой-Казаковой базовый, который у нас уже есть, я бы рекомендовал вам приобрести, но так или иначе выложу это упражнение в интернет, чтобы вы, опираясь на это упражнение, смогли рассмотреть, как же существуют во французском языке артикли, определенные и неопределенные. Но где же здесь логика? Часто возмущенно говорят люди, изучающие французский язык. Но логики никакой не вижу, как же можно учить этот нелогичный язык. Дорогие друзья, ведь логика – вещь исключительно практическая. Даже в университете ее не преподают независимо. Она чаще всего в качестве зачета, можно теоретически изучать постулаты логики, но она всегда применима к предмету, какому бы то ни было, физике или, наоборот, чему-то гуманитарному, например, логика языка. Так вот, логика французского языка, она сопоставима и симметрична французскому мышлению, французскому ассоциативному восприятию мира. Поэтому логика артикля, она тоже будет своеобразна. Мы по-русски, логически, сложно будем объяснять, как вообще можно объяснить существование артикля. Ведь у нас в русском языке, и в мышлении, соответственно, тоже представление об артикле весьма скудное. В языке нет артиклей, в русском языке. Артикли – некий посыл на указание, на отношение к слову, о котором мы говорим. Неопределенное ли оно, или весьма конкретно, когда мы на него показываем, в принципе, является то, что лингвисты вызывают детерминативом. Детерминативом. То есть то, что определяет слово. Кстати, не только артикль, это может быть и указательное местоимение, или какое-нибудь притяжательное, прилагательное, детерминативом слова. Поэтому мы сегодня будем говорить об артиклях. И хотел бы, чтобы вы, в принципе, когда задумывались об артиклях, не говорили себе, что это сложно, а скорее наоборот, что свобода речи в использовании французского языка у нас есть. Весь вопрос в том, что именно поймут, когда мы употребляем один или другой артикль. Итак, я комментирую фразы, которые выполняю вместе с вами по грамматическому упражнению номер 2 на 16 странице. Soyez bienvenus dans notre cours de français d'aujourd'hui. Итак, первая фраза. Входя, я увидел длинный пустой зал. En entrant, je vis une longue salle déserte. В глубине зала, в раме окна, была женщина, который сидел напротив окна. Au fond de la salle, dans l'embrasure de la fenêtre, il y avait une femme debout contre la vitre, стоя около окна, около стекла. Входя, я увидел длинный пустой зал. Ну, понятно, здесь мы применяем те правила, о которых говорили ранее в уроках. Добро пожаловать в теорию, если вы еще раз нуждаетесь в ней. Получается, что я вижу впервые этот зал, мы о нем говорим с неопределенным артиклем, к тому же здесь есть эпитет, получается une. В глубине зала мы говорим о нем второй раз, вполне конкретный объект, явление, de la salle. Соответственно, рама окна. Ну, рама-то с определенным артиклем, соответственно. Понятно, какого окна, но единственное, мы же о нем говорим, единственный предмет данной обстановки. Dans l'embrasure de la fenêtre. Была женщина. Женщина первый раз, она, соответственно, является ремой этой ситуации, то есть появляется впервые. Une femme debout contre la vitre. Вторая фраза. Человек, лицо которого было плохо видно, занимал стол, который находился в самом-самом темном углу зала. Он был одет как крестьянин. Un homme, первый раз о человеке, dont on voyait mal le visage, occupait une table située dans le coin le plus sombre de la salle. Дело в том, что когда есть суперлатив или превосходная степень, мы всегда употребляем определенный артикль. Самая большая пропасть, la plus grande abîme, самый темный угол,
le plus sombre coin, le coin le plus sombre. Кстати, по поводу постановки прилагательных и существительных. Если мы говорим всегда существительное после, то есть прилагательное всегда ставим после существительного, то и в этом случае мы всегда будем говорить le coin un coin sombre, le coin le plus sombre. Соответственно, но самая большая пропасть, la plus grande abîme. Соответственно, occuper une table située dans le coin, и он был одет как крестьянин, один из крестьян. И вот посыл неопределенного артикля. Вместо un мы всегда имеем полное право сказать один из какой-нибудь, какой-либо, кое-кто и так далее. Un paysan какой-то из крестьян, любой из класса. Далее, третье. Письмо, которое было на столе, оно осталось там, где он его оставил. La lettre était sur la table, là où il l'avait laissé. Фраза нам подсказывает, что это только одно письмо, о котором может идти речь, а никакое другое. По поводу того, как можно поставить артикль в этой ситуации, если бы вы сказали une lettre était sur la table, là où il l'avait laissé, то в таком случае теоретически, конечно, это неправильно, но сказать вы это можете всегда, и в речи это просто будет означать, что вы указываете на некое письмо, на одно письмо, одно из тех писем, которые он оставил на столе. Вот, возможно, так прочитать французы ваш фразу. En s'approchant du bureau, il fut étonné d'y voir une lettre. Подойдя к столу, он был удивлен, смотря, увидев там письмо. Une lettre. Il fut étonné d'y voir une lettre. Он там какое-то письмо, и вот оно впервые появляется. Слово, которое стоит в конце предложения, в одиночке, чаще всего является, и первый раз употребляется, с неопределенным артиклем. Почти всегда. Кто же мог его написать? Qui pouvait bien lui... ему написать. Qui pouvait bien lui écrire. Итак, вдруг большой двор школ наполнился радостными криками. В принципе, если это большой двор как эпитет, и здесь демонстрируется одна из сторон двора, une grande cour, тогда можно было бы сказать une. Принадлежность к школе мало бы имела значения. Мы просто говорим о том, что этот двор в данном случае рассматривается как большой, потому что слышались во всем дворе эти голоса детей, и так заливисто, что хотел сказать, что двор реально большой. Тогда это не такая вот стихийная, то есть непостоянная сторона описания двора была бы необходимой при словосочетании une grande cour. Здесь же, скорее всего, указывается на принадлежность просто. Brusquement, la grande cour de l'école, принадлежность требует определенного артикля, se remplit de cris joyeux. Это был большой двор, весь наполненный машинами, как постоялый двор. C'était une large cour. Почему une large cour? Потому что это как раз и есть та сторона, та грань двора. Это одна из сторон и описывается с эпитетом. Прилагательное плюс существительное или описательность требует определенного артикля, я вам об этом говорил. Красивый цветок. Une belle fleur. La belle fleur de maman. Toute remplie de voitures comme un cours d'auberge, как один из постоялых дворов. Этот нумератив, это неопределенный артикль un, латинский нумератив, я имею в виду, потому что французский он в принципе появился из-за популярной народной вульгарной латыни, употребляется как один из класса предметов для выражения единичности одного из. Un cours d'auberge. Envoyez-lui des fleurs. C'est un cadeau qui fait toujours plaisir à une femme. Пошлите ей цветы. Это подарок, который всегда доставляет удовольствие женщине. Вариантов существует много. Envoyez-lui des fleurs. Пошлите ей цветов. Envoyez-lui les fleurs. Цветы ей. C'est un cadeau. Это подарок, это один из подарков. C'est un cadeau qui fait toujours plaisir à une femme. Указывается на то, что один из подарков и одной женщине. Под un понимается артикль, который дает нам понять, что любой женщине или любой подарок такого типа. Один из подарков, который нравится всегда любой женщине. Здесь женщина представляет как часть класса явления, да, класса определенного. Une large cour. Здесь до этого был, да, тоже одна из изменчивых сторон процесса описывается. Envoyez-lui des fleurs. Пошлите ей какие-нибудь цветы, любые. Envoyez-lui les fleurs. Пошлите ей цветы во всем объеме. Я бы остановился все-таки на варианте des fleurs, цветов. Восьмая фраза. Lorsque Lucienne atteignit, это pas ça simple, atteignit la gare, la nuit était déjà tombée, une nuit légère et bleue. Когда Люсьен дошла до вокзала, ночь уже наступила, это ночь светлая, легкая, светлая ночь и голубая.
une nuit légère, легкая, светлая, une nuit légère, такая, ну, когда еще может быть не очень темно, une nuit, что это такое? Это то самое прилагательное, которое снабжает необходимостью говорить с неопределенным артиклем. А вот la nuit, était déjà tombé, это просто явление суток. Оно бывает уникальным, поэтому всегда la nuit, le jour, le soir. Tout à coup, dit Bertha, j'ai entendu des pas dans le couloir et une voix dans l'escalier. И вдруг я услышал шаги в коридоре и голос на лестнице. J'ai entendu des pas dans le couloir et une voix dans l'escalier. Первый раз о шагах, первый раз о голосе. Понятно. Enfin, il entendit des pas, les pas légers de la petite fille. Шаги в 10-й фразе принадлежат девочке. А тогда, неважно, определены они там, в смысле, указаны ли какая-то из сторон эпитет, легкие шаги девочки, будут принадлежать ей, поэтому определенный артикль. Принадлежность диктует нам употребление определенного артикля. Enfin, il entendit les pas légers de la petite fille. Messieurs les passagers, en voiture, cria la grosse voix du haut-parleur. Из громкоговорителя доносился мощный голос. Месье, господа пассажиры, в поезд. Получилось, что la grosse voix, потому что из haut-parleur. Врач должен прийти с минуты на минуту. Le médecin doit venir d'un moment à l'autre. Они знают, о каком враче идет речь, конечно, потому что, в общем, ситуация и предмет достаточно заданной обстановки, все понятно. Да, слово, которое употребляется в начале предложения, чаще всего стоит с определенным артиклем. С определенным артиклем в начале предложения. Может быть, у нас в этом упражнении будет еще возможность в этом убедиться. Дальше, 13-я фраза. Есть ли врач здесь? Здесь доктор. Y a-t-il un médecin ici? Y a-t-il un médecin ici? Un médecin, какой-нибудь, любой. 14. Il me semble que le journaliste doit savoir plusieurs langues. Мне кажется, что журналист должен говорить на нескольких языках, владеть несколькими языками, знать несколько языков. Журналист как профессия. Le journaliste. Журналист как один из журналистов. Всякий, каждый журналист. Un journaliste. Ставьте, как вы хотите. Un journaliste doit savoir. Le journaliste doit savoir. Скорее всего, здесь будет le journaliste. Потому что профессия, по мнению этого человека, включает в себя необходимость знать языки. Далее. Nous avons eu un accident. С нами случилось дорожное происшествие, несчастный случай. Un accident. Один из. Неизвестно какой. Дальше поясняется. Уже дальше, не сейчас. Но тем не менее. Notre voiture s'est écrasée contre un arbre. Мы мыслим во французской фразе по мере ее наступления. Поэтому nous avons eu un accident. Notre voiture s'est écrasée contre un arbre. Дерево было в конце предложения неизвестное первый раз, и поэтому un arbre. 16. В городе машина тратит больше бензина, чем на проселочной дороге. En ville, la voiture dépense beaucoup plus d'essence que sur la route. En ville, la voiture dépense plus d'essence que sur la route. Машина как вид. Может быть, каждая машина, но в целом машина как понятие, как особый класс имеет свойство тратить. Не каждая из них тратит, а вот конкретная машина тратит, вообще любая машина в плане своего класса. En hiver, les arbres n'ont plus de feuilles. Зимой деревья не имеют листов, соответственно. En hiver, les arbres, все деревья, не какие-то отдельные, а все деревья. В общем сложности, в общем понятии. Il y a des arbres qui sont toujours verts. Есть деревья, которые всегда зеленые. Но некоторые, не все. Все же не все деревья всегда зеленые. Некоторые. Le pommier est un arbre fruitier. Яблоня – это фруктовое дерево, плодовое дерево. Un arbre fruitier подчеркивается эпитетом fruitier. Одно из деревьев, которое плодоносит, соответственно, фруктовое. Un petit banc était appuyé contre la maison. Вряд ли, скорее, le petit banc était appuyé contre la maison. Во-первых, существительное стоит в начале предложения, то есть мы указываем на нее и, следовательно, даем ей определенный смысл. Un petit banc было бы одна из маленьких скамеек. Скорее всего, здесь будет именно определенный артикль. Мы подчеркиваем, несмотря на то, что есть эпитет, который давал бы нам необходимость употребления неопределенного артикля, что банкетка, эта скамейка, она вполне определенная. Ведь дальше мы рассказываем о том доме, о котором, видимо, должны все знать.
а он стоит здесь определенным артиклем. Devant la maison. Contre la maison. Il s'assit sur un banc à côté de sa mère. Он сел на скамейку рядом с своей мамой. В принципе, то, что это à côté de sa mère, никак не проясняет обстановку. Он просто сел на банкетку, о которой мы говорим в первый раз. Il s'assit sur un banc à côté de sa mère. Он почувствовал себя уставшим и постарался найти глазами скамейку. Il se sentit fatigué et chercha des yeux un banc. Любую. Soudain, une lourde main s'appuya sur son épaule. Тяжелая рука. Это эпитет, поэтому неопределенный артикль. Simon se retourna, un grand ouvrier, неопределенный артикль, потому что эпитет. Большой. Если было просто ouvrier, тоже был бы неопределенный артикль. Qui avait la barbe. Описание частей лица или, в общем, временных частей лица, например, борода, de 3 jours. Это будет неопределенный артикль. Qui avait la barbe et les cheveux noirs, tout frisé, à regarder d'un air bon. Acheter la poupée à un garçon, купить куклу, как вид, не любую из кукол, хотя тоже может быть, но скорее всего, аж купить куклу в большом масштабе, а un garçon, одному из парней, одному из мальчиков, мальчику купить куклу. S'écria mon oncle d'une voix de tonnerre, громовым голосом вскричал мой дядя. Tu veux donc te déshonorer? Ты хочешь себя обесчестить? Попроси меня саблю, ружье, я тебе оплачу их из последнего IQ моего дохода. Но купить тебе куклу? Demande-moi un sabre, любую, un fusil, et on читаем на конце, un fusil, je te les paierai, non garçon, sur le dernier étu de ma pension. После слов, соответственно, ну или так иначе, при словах dernier, premier, подчеркивающие уникальные ситуации, в большинстве случаев появляется определенный артикль. На последний, самый последний грош. Le dernier étu de ma pension. Ne te payer une poupée. Но платить тебе, купить тебе, заплатить за куклу, за одну из кукол, подразумевается здесь с этим самым неопределенным артиклем, который я вам рекомендую установить, поставить в этом предложении. В завершение хочется сказать, чтобы еще раз проверили себя на предмет вашего понимания артиклей. Смелее, тем не менее, употребляли их, и артикли, особенно их употребление, не должно затруднять вашу речь. Потому что основа основ это начать говорить с французами, и потом уже можно будет оснащать нашу грамматику классическим базисом, хребетом французской лексики. Такое. Начните общение, а дальше можно будет уже присовокуплять к вашему знанию языка компоненты такой фундаментальной грамматики или лексики. Поэтому, говоря об артиклях, я хотел вам посоветовать вам, тем не менее, употреблять их, сделав в кульминации моего сегодняшнего видеообращения фразу француза, которую я сначала озвучу на французском, а потом переведу для вас. Mais dis-moi, Claude, comment arrives-tu à bien mettre toujours les articles? Mais comment arrives-tu à le faire d'une façon impeccable? Eugène, écoute, mets-les, et c'est tout. Но как же получается у тебя, Клод, ставить артикли всегда туда, куда нужно и правильно? Каждый раз непонятно, почему вот так именно. И более того, твои соотечественники делают так же, видимо, и всегда в одно и то же место почти. Но как? Ну, Eugène, ставь и все. Такова особенность сложностей в восприятии того явления, которого нет в нашем языке. Именно поэтому на предмете артиклей мы сосредоточимся более подробно, и будут еще видеообращения, а также аудиоуроки, которые будут посвящены артиклям, в которых я хотел бы вам пожелать удачи, как и в изучении всего французского языка. Bonne chance, mes amis. À tout à l'heure. Учите французский.